Хочу сегодня снять видео для тех, кто никогда не слышал, как орут морские свинки. Вот наша Пеппа привыкла к тому, что при открытии холодильника ей никто ничего не дает. Открывай. Пошебурши там чем-нибудь. Открывай. И это очень скромненько на камеру. Обычно бывает гораздо громче. Открой еще раз. Закрывай. Ну давай. Вот она смотрит в сторону холодильника, она его видит. Вот тут камера ее немножко смущает. Закрывай. Вот она будет теперь сидеть и возмущаться, что ей ничего не дали. Пеппа. А где у нас Пеппа? Пеппа. Такой Боров, который орет, как вечно голодный.